Что его завтра не выкинут на улицу. Конечно. Вы же вообще. Как у нас говорят in private business, they can fire you uh, for a good reason, for a bad reason, uh -huh. and for no, for, for no reason at all. Uh -huh. Ну, я, ну вы, вы поняли, да? Не, ну, я слышал, что там строгие такие законы. Да, Фикор, в частном бизнесе да. у вас могут и... Что за вот хороший... так вот тебе, тебе говорят, слушай, ты уволен, и ты должен взять вещи и там выйти за 15 да, минут да, или за сколько-то. Да, понимаете. Так, сейчас даже две недели не дают уже людям, знаете. Ага. Могут уже <свят> по... <свят> по имейлу <это, свят> <по email> <свят> или по текст-месседж могут уже увольнять... Вот людей. Да, а на госслужбе у нас же понятно у нас профсоюз защита. Я сам профсоюзный, можно сказать, лидер. Mm -hmm. Не можно сказать, а я и есть и профсоюзный босс. Вот. И у нас и legal department, ну, адвокаты у нас свои, которые ну, на понятно. нас. понятно, вы нанимаете адвокатов, которые закон тогда yeah. вас начинают защищать. Да, конечно. То есть, как бы оно так просто у нас с работы не выкинешь никого. Как я всегда своим говорю, чтобы у нас уволили кого-то, нам надо кого-то убить. Не, ну и понятно, то... но, я, но если профсоюз согласен, если кто-то совершил какой-то гадкий поступок и профсоюз согласится, тогда другой. Ну тогда да, да. А если профсоюз и... не согласен, тогда, наверное, проблема уволить человека. Тогда так. идут разбирательства и обычно мы сбиваем, в общем-то, ну было много, ну достаточно много раз, когда людей хотели уволить, но мы обычно сбиваем до минимума. Ага. И, в общем-то, ну, потому что ну, договариваемся. Кажется. Слушайте, я да. тоже последние 26 лет работаю в фирме, где есть профсоюз, я вас понимаю. Да. Шалом. Шалом, шалом. Что-то здесь неинтересно. Россия и Израиль. В основном. Ага. А кто вам нужен? Да я поставил all countries. И... Ясно. Может вам литовцы нужны? Ладно. Да? И мне просто интересно, получается, что такая замкнутая. Довольно. А так, поставьте себе другую рулетку. А есть другая, там неинтересно, там одни какие-то дети были. И не говорите. Это самое интересное. А, а, да, вообще, бардак вот сейчас такой, там, одни малолетки, и, в общем-то, там, Ясно. поговорить вообще не. А вы сами из США? Да, я из нью Нью-Йорк. и На какие темы вы тут общаетесь в рулетке? Ты просто общаешься с людьми. Угу. А у вас какие-то вопросы есть, интересно. К вам, к Израилю? К Израилю, к Литве, к Украине. Нет, у нас вопросов к вам нет. И к Украине тоже, наверное, нет. Все, все ясно, понятно. И так. Ага. А что понятно, если не секрет в двух словах? Сейчас, одну секунду, извините. Яс. Yes. Один call. Я дам тебе call in, uh, in, 10 минут, окей? Извините. Uh, да. там все ясно, понятно. А что там, что там обсуждать? Я даже не знаю, но ну не, ну если в двух словах, что вам понятно? Ну, все эти события, которые происходят и у вас, и на Украине, ага. все эти конфликты и все прочее, это, в общем-то, все было довольно ожидаемо, да и, и ничего нового там я не вижу. Ясно. Зная знаю истории Украины, и России, и Израиля и, и США. Всем ну да, и с арабами, с теми же, и с палестинцами, ну, в кавычках, да. А -а -а. Вот. Так что там ничего такого особенного для меня лично не происходит. Там все ясно, понятно. Я понял. Скажите, да. а вы давно в США живете? Да, давно уже, с 97-го года. Слушайте, я, я в Израиле с 97-го, уже 26 Поздравляю. лет. Поздравляю, нам с вами повезло. Ну, слушайте, а откуда вы переехали, если не секрет? Я из Москвы переехал. Ясно, а я из Вильнюса. Я, послед... я из Вильнюса? Я до этого 12 лет жил в Вильнюсе. А родился Понятно. в Украине когда-то давно. Ну хорошо. Ну ведь Советский Союз, точно. Но в Всем... Литве было, было как-то веселее, чем в Украине. Ну прибалтика вообще позажиточнее была. Тем, было тем более вы но, знаете, но... Вильнюс Нет, это, это столица город, можно тебя. сказать. Да, я не, не как правил, Москва, выразимся. конечно. Там, там все-таки менталитет немножко другой, культура немножко другая, люди другие. Там я помню, я в Прибалтике когда был. Уже давно это было, еще при советской власти, то у меня разница чувствовалась, понимаете? То есть как бы чистота на улицах, все это ухоженное, красивое, вычищенное, подстриженное, можно сказать. Ну, так. Когда мне было 15 лет, я переехал из Украины в Вильнюс. И первым делом, конечно, я пошел в 9 класс. Ну понятно. Так вот, мне выдали такую, такую тетрадку, там дневник, надо было записывать расписание уроков. Угу. Я говорю, ребята, куда же я запишу субботу? Тут же у вас только на 5 дней. А они говорят, а мы тут 5 дней в неделю учимся. И для меня ну это да. был шок. 8 лет я учился по 6, дней в неделю, по 6 дней в неделю. А они в Прибалтике, оказывается, по 5 дней в неделю в школах учились. Ну, слушайте, они, наверное, могли свои правила устанавливать. Да, в общем-то, и правильно. Зачем 6 дней -то учиться, я не понимаю. Я тоже не понимаю, зачем Нет. меня 8 лет так терроризировали. И тем более, что пятницу после захода уже надо дома сидеть, салом в шаббат, так сказать. И не говорите. Да, ну кто же в субботу работает там или учится? Да я вообще против того, чтобы работать. Ну, я в шучу немножко, нет. конечно, вы понимаете. Я так думаю, что вы не сильно религиозны. Ну, вот. как вам сказать? В плане еврейской религии, наверное, я действительно не религиозный. Да. А Просто так вообще я, да, я, я интересуюсь религиями, мне интересно. Что там да. есть такого ценного в религиях? Ну, в любой религии есть что-то интересное, умное. Это же традиции, это же Я знания. Я согласен, но глупости еще больше намешаны. Глупостей тоже хватает. Да. Да. Да, да. Я просто вспоминаю своих ортодоксальных евреев, которые тут у нас живут. А. Ну, у них да, в пятницу все, а. и там это самое. Ну, да. Вы, вы их тоже видите. Вы, кстати, из какого города? если не секрет? Хариш. Не слышал, я не знаю, где это. Ну вот смотрите, это новый город относительно. Если мы берем город Натанью и едем да. от нее на север по железной дороге. На допустим, север. Через да, 10 понятно. километров Хадера. Ну то есть вы ближе к Ливану, получается. Хадера ну, это вот. город, в котором я прожил 20 лет. Угу. А потом я еще понятно. на север уехал, еще километров на 20. То есть я еще ближе к Хайфе. Но я не понятно. около самой Хайфы, но... Ну, не, ну, в принципе, Израиль, он весь, по-моему, сколько там, 100 километров, 100 миль где-то, да? Не, ну, и, с, не ну, смотрите, если брать Эйлат, то от Эйлата там до Рошаникра, до Хайфы достаточно далеко. Достаточно но там, далеко. Но там же половина пустыни. Ну да, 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 да поэтому сама вот эта вот заселенная часть она да она очень небольшая я бы сказал ну у вас плотная там на это самое очень. Да. город город от города вот начинается через дорогу вот здесь вот у вас Тель-Авив здесь уже у вас решен Лицион или что-нибудь такое интересно да я бы все собирался к вам в Израиль но как-то вот все у меня там знакомая девчонка вместе учились жила угу. не знаю живая нет там что с ней в Хайфе она жила кстати все собирался, но ну, что-то как-то знаете. Скажите, а в Нью-Йорке у вас что интересного? Как вам живется в Нью-Йорке? Ну, нормально у нас, ну как? В общем-то, сами понимаете, да, как правильно это сказать. Ну, самый богатый город мира, в общем. А. Все красиво, все зажиточно, все так ну, серьезно. И вы все 20, 27 лет в Нью-Йорке? Один год жил в Апстейт, Апстейт, Нью-Йорк, в Олбане жил, недалеко от Олбани, это столица штата Нью-Йорк, а так все, да, все время здесь, в Нью-Йорке. И кто вы, если не секрет, по профессии, чем вы занимаетесь? Государственный служащий. А, и как там государственным служащим живется в США? Нормально, хорошо. Есть профсоюз? Да, у нас и профсоюз, и бенефиты все, сами понимаете, да, наверное, в общем, это вот россиянам сложно объяснять в первый раз. Но а я, вот, если знаете, вы этом много лет работаете, вам с годами зарплата растет? Конечно, конечно. То есть условия улучшаются, да, если человек много ну, лет работает на госслужбе? Да, но тут еще работать. вы знаете, что у нас важно для государственных служащих, это стабильность прежде всего. Потом а -а -а. медицина вся, все покрытия, отпуск, больничные. А сколько, сколько дней идут отпуск, интересно, в году? Дается. У меня сейчас в месяц начисляют так, 12 часов в месяц мне начисляют. То есть за год набегает. Сколько получается? 120 и еще 24, 144 часа отпуска набегает. А так. это считается по рабочему дню 8 часов или как? Да, 144. по рабочему дню 8 часов. Но это, я могу его да, так как хочу. Это почти, я могу... почти целый месяц, вы можете в отпуске быть, я так понимаю. Ну, я как-то считал, если все вместе посчитать, вместе с личным временем пять дней дают, вместе с отпуском, вместе с больничными э, и с праздниками, то я где-то месяца два с половиной, в общем-то, у меня оплачиваемое ага. ну, время, которое я могу на работу не ходить, но мне будут оплачивать. Ну, отличные условия, я бы сказал, по половиной. Для нынешнего ну, мира, для нынешней жизни. Да, очень, очень хорошо. Очень хорошо. Когда-то в частном бизнесе люди на нас так смотрели высока, Но ну, это давно было, лет 15-20 назад. Mm. Говорили, что типа да мы правит бизнес можем больше заработать. Oh, Но да. Сейчас получается, что мы и зарабатываем больше, тоже намного, кстати. Слушайте, а у моего друга из Киева брат живет в США уже много лет, и он работает программистом. Так вот, он тоже лет 20 назад устроился работать как в городское управление. Ну да. На каком-то каболе, да. на чем-то таком они там писали, и непрестижное да, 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 совершенно. Да. И все удивлялись: ну, что ты типа перспективный программист, и сидишь в какой-то государственной конторе. А потом говорит, да. один кризис был, второй кризис. Гривен, люди теряли, да. теряли работы, теряли это, а он сидит себе спокойно на Конечно. своем месте, зарплата растет, условия с каждым годом да, лучше. улучшаются, с каждым годом лучше и, и лучше. Человек уже пожилой, можно сказать, и он чувствует себя уверенно, ну, же, что его завтра не выкинут на улицу. Конечно, вы как у нас говорят, in private business, they can fire you. For a good reason, for a bad reason, ага. and for no, for, for no reason at all. Ага. Ну, я, ну вы, вы поняли, да? Не, ну, я слышал, что там строгие такие законы. Да, понимаешь? в частном бизнесе у вас могут и... Что вот так хороший... вот тебе говорят, слушай, ты уволен, и ты должен взять вещи и там выйти за 15 минут да, или да, за сколько-то. Да, да, понимаете. Сейчас даже две недели не дают уже людям, знаете. Ага. Могут уже... А по... это по емейлу или по текст месседж могут уже увольнять Это уже увольняют она. людей да а на госслужбе у нас же понятно у нас профсоюз защита я сам профсоюзный можно сказать лидер mm -hmm. не можно сказать а я и есть и профсоюзный босс вот и у нас и legal департ ну адвокаты у нас свои которые ну, на нас понятно вы нанимаете адвокатов которые закон тогда yeah. вас начинают защищать да, конечно. То есть как бы оно так просто у нас с работы не выкинешь никого. Как я всегда своим говорю, чтобы у нас уволили кого-то, нам надо кого-то убить. Не, ну и понятно, то... но, я, но если профсоюз согласен, если кто-то совершил какой-то гадкий поступок, и профсоюз согласится, тогда другое ну, дело. Да, да. А если профсоюз и... не согласен, тогда, наверное, проблема уволить человека. Тогда идут разбирательства, и обычно мы сбиваем, в общем-то, ну, было ну, много, ну, достаточно много раз, когда людей хотели уволить, но мы обычно сбиваем до минимума. Ага. И, в общем-то, ну, потому что ну, договариваемся. Хорошо. Слушайте, я да. тоже последние 26 лет работаю в фирме, где есть профсоюз, я вас понимаю. Да, вы меня понимаете. Хотя конечно. у нас в Израиле тоже знаете профсоюз далеко не везде. Вот у госслужащих. Да, у я думаю, как... что у вас система близкая и, к нашей. И да? в каких-то богатых фирмах есть профсоюз. Mm -hmm. а Где-то 80% людей не, защищ... не защищены профсоюзом. Не защищены. Ну у нас примерно так же, как и у вас. Я думаю, что у нас очень похожие системы, кстати с вами. Я думаю, да, потому что их в каком-то плане англичане когда-то давно организовывали. Ну да, да, да. Мы было... же тоже тут под английским мандатом жили. Ну да. Но мы от них раньше избавились, вы позже. Так что... да, все равно что-то осталось. Но мы все равно остались вместе, брат. в принципе. Вы же знаете, что мы с британцами в общем-то почти что близнецы братья. Но ну не да. совсем. Да. Я я даже удивился, я недавно открыл Википедию и вот посмотрел, сколько людей погибло в этой войне за независимость. Я не помню mm -hmm. 1700 какой-то год. Я удивился, там с каждой стороны порядка 15 тысяч. Вот, ну, то есть много нет таких. Людей как... там не, ну много. с одной стороны, много, но с другой стороны, сравнить с этими жертвами, когда Север-юг воевал, там почти миллион погибших с двух сторон. Ой, ну тогда не каждый сравнить. третий, по-моему, каждый третий взрослый мужчина погиб вот, во время Civil War. Не, ну может не погиб, может быть, там был ранен или попал в плен. Извините, потому, что... одну секунду, меня тут отвлекают немножко ясно. Одну секундочку. Я смотрю я его. No. I'm up. This, up. The Stay down. Stay down. Okay? You're welcome, dear. Дождь на улице, люди ходят, теряются под дождем. <laughs> да, так что да, да там каждый третий, по-моему, погиб. Нет, смотрите, может не погиб, но там было много пропавших без вести, много раненых. Так. Да. И миллион погибших с двух сторон. А я не знаю, какое тогда население было в США, в Питре. Ну, я не думаю, что сильно 830... больше. На да. 1831 да. год, и, кажется, и... война началась, 831 -й. И потом же тогда Америка не так сильно была заселена, и в тех просторах, где они воевали, там потеряться. Я понимаю, но. Но, в общем, если сравнивать вот с войной за независимость с англичанами, количество жертв чуть ли не на порядок да, намного выше. Будет. Намного больше. Но, знаете, что... Англичане, они, конечно, за свое воевали, но, наверное, они не были такими зверьми, которые вырезают да. население мирное. Ну, вот знаете, что интересно? Вот один раз кровь спустили, организовались. В принципе, тогда же организовались Соединенные Штаты, по большому счету. И с той поры все на своей территории уже не воевали никогда. Ну да. Все эти времени прошло. Ну, это... ну с Мексикой там немножко повоевали, ну там, господи, там понятно. Не, с Мексикой там... было до этой войны, мне кажется, война. А ну, да, до этой. Же. Там да, буквально да. вот впритык пару лет разницы. И с Мексикой она да, тоже это... не такая большая была на самом деле. Да, с Мексикой Затекас. там вообще было просто. Если так что, ну это нам помогло то, что все столько лет без столько десяти столетий можно сказать без без войны так что нормально поднялись. Да. Все сделать. Да. Так да. что и вам того же желаю. Хорошо, когда люди умеют учиться на своих ошибках. Слушайте. Да. Много вам надо, умеют. конечно. Ну, это мое личное мнение. Я вы знаете, я, я же не, не ага. я сам Но я думаю, что вам надо все-таки как-то заканчивать с этими друзьями, как-то их отделяться от них, что ли, полностью, стены строить или чего-то. Слушайте, так. но все не так просто, как кажется. Да я понимаю, я у понимаю. нас настолько плотно мы с ними тут живем по соседству. Да, да. Вот я у нас понимаю. тут есть такая дорога платная, номер 6. Угу. И, ну, ты быстро по ней едешь, потому что там за деньги. И... Ну да. Бывают дни, когда там нет пробок. Особенно да. по выходным. И ты вот едешь, и вот у тебя справа стоит такой забор. Угу. Буквально метров 50 от, от трассы. И угу. все уже там их, ты видишь, их деревни вот за этим забором. Понятно. То есть кое-где трасса подходит буквально 50 метров к этому забору. Ну, вы сами-то как думаете, возможно будет все это как-то отрегулировать? Ну, хотя бы на ближайшие-то, я не знаю, 10-15 лет, вот так, чтобы, чтобы вы спокойно жили там, израиль-то. Не Слушайте, невозможно знать. Невозможно. Настолько взрывоопасный регион. И ну тут да, главное, хочу, вы да. понимаете, тут есть вот этот Иран сейчас. Ну да, да. И он подкармливает кого-то там эту хизбалу в Ливане, и еще кого-то, ну еще да, кого-то. И не можешь знать, что будет завтра. Понятно. Но приходится иметь сильную армию. Ну а куда деваться-то? Ну так вот. <laughs> сколько вас и сколько вокруг ну, вас там ну, всех. Я вам скажу так, если бы не американская помощь, то, наверное, бы... Не, ну вы вообще сами молодцы, конечно. У меня есть вот в институте пожилой этот самый еврей, он и в Кибуце вырос, он еще на голландских высотах воевал, там, в каком-то году-то, я не помню. Вы, вы молодцы, конечно. Вы вот буквально ну, с нуля, в общем-то... Сделали Нет, прекрасную страну. Не, ну я согласен. Но смотрите, когда тебя да. там, допустим, 7 миллионов евреев или там 8, да. и вокруг 200 миллионов арабов. Да, но это сложно, конечно. И да. если бы США да. не поддерживали деньгами и оружием, я думаю, тут было бы очень но, тяжело. Жить. Мы думаю, мы, мы, мы у мы вас никогда не бросим. Знаете, я думаю, что мы все-таки будем вместе. Я думаю, все-таки это какое-то взаимовыгодное сотрудничество. Потому да, что. Соединенные Штаты и вот Израиль. Тем более, что у вас там 7 миллионов в Израиле, а другие ага. 7 миллионов ага. то у нас здесь живут. Ну да. То есть, ну как, как по-другому по -другому не получится. Придется нам всем быть вместе. Я думаю, ну, на ближайшую перспективу. Я так, надеюсь, продолжать. слушайте. Долгосрочно. Okay. У меня маленький вопрос к вам. Вот эту нашу беседу yeah. можно в Ютьюбе публиковать или нет? Да я не знаю. Мы же ничего такого не обсуждали. Нет, наоборот, людям будет интересно. Мы Вы обсудили какие-то вопросы о США. Без проблем, мне. Окей. Окей. Удачи. Приятно было побеседовать. Мне Успешать. тоже. До свидания. Слушайте, вот ты попадаешь в нормальную страну и ты попадаешь на нормального человека. То есть он конкретно мне вот свои политические взгляды не сказал. Он сказал, что ясно, ясно, понятно, там арабы, евреи. Ну слушайте, ну в любом случае у человека в голове есть логическое мышление. И да, мы не, не концентрировались на наших взглядах на какие-то моменты политические. И теоретически можно предположить даже что этот человек как-то симпатизирует россиянам, но мне так не кажется. То есть очень трезвомыслящий, видит какие-то вопросы, так, как их надо видеть, так, как они есть, вероятно, на самом деле. И мне кажется, несмотря на то, что мы не затронули там что-то политическое, это была очень интересная беседа, как по мне. Я рад, что тут встречаются такие люди. Я надеюсь, и вам это наш эта наша беседа понравится. И что-то вы узнаете из нее, может быть, новое. Дякую, друзья. Иду далее на полювание.